Ну вот, очередной наш эксклюзив, так скажем. Полочки стеклянные, вытяжка, профиль гола, верхним модулям. Все работает. Сушка. Здесь обычные шкафчики, посудомойка, ящики. Здесь тоже ящики большие, здесь обратного открывания. Уж все четенько заподлицо. Холодос встроенный, все работает. Здесь у нас тоже такой шкафчик. Да, закрывать надо. Микрошка работает, духовой работает, варочная работает, вытяжка работает, подсветка. Верхняя тоже есть. Аквариум один. Это у нас под кухней. Это в угловом. Кран тоже работает. Горячая перекрыта вода.